Всех приветствую! Сегодня будет небольшой обзор на игрушки. Игрушки будут из игровой тематики. Пыр-пыр-пыр-пыр-пыр. Так, первая игрулька, это у нас из Overwatch. Это робот Мэй. Кто знает, это роботик, который она носит сзади, который дает батарейки и позволяет замораживать всех игроков. Смотрите, это очень приятная игрулька. Детализация хорошая, улыбается. Как написано было в схеме, сделайте улыбающийся глаз. Схема американская была. Схема американская была передана мною. Да. Спасибо, кстати, я не помню девушку, как зовут. Очень мучительно, но она очень красивая. Смотрите. Очень высокая детализация. Голова грибочек. Формы оригинальной. Идет мэйвской. Низ черненький с щитками. Как вы видите, они серые спереди и сзади. Боковые оранжевые. Это оригинальные расцветки. И турбины. Турбины, чем меня очень порадовали, то что они оригинальные. Колокообразной формы, и низ тоже синенький. Синенький низ, он вообще так приятно смотрится. Расположение турбин тоже прикольно. Мне кто-то хочет уже в игре. Клади на стол, так. Просто откладывай. Угу. Следующее создание безумств из Blizzard — это Murloc. Это из всех уже вселенной. Раньше был только из World of Warcraft, теперь это... из Warcraft сначала начнем с Warcraft, потом World of Warcraft, потом StarCraft, есть отсылки на него, космический Мурлок, есть Герой Шторма, он в Overwatch есть, на некоторых плакатах, там на картах есть эти Мурлоки, они есть везде, буду честным. Все, что сделано под знаком Blizzard, имеет это создание. Это маленький Мурлок. Оригинальные расцветки, красно-зеленый. Ну, они вообще бывают разные, на самом деле. Много расцветок у них под заказ. Один человек по имени Людмила делает любой расцветки. Внутри холофайдер гипераллергенный, как и здесь, так и здесь. Нитки акрил 70% и 25% шерсть. Нитки прикольные, честно. Сломать сложно. Ну, вязалось просто по схеме. Сломать это... сложно, чем мне нравится, то, что ребенок тоже не порвет резко, вот это не оторвет. Ну, вряд ли кто-то будет Мурлока дарить ребенку. Мне кажется, это взрослые дети себе будут оно брать. Не ломается такие. Почти никак. Вот. Ну, реально, оно и связано приятно. Видите, здесь нет просветов особо нет. Очень приятная штучка. Покажем вблизи. Имеется тоже хорошая детализация, потому что руки, как вы заметили, не два цвета, а три: оранжевый, красный, зеленый. Глаза тоже имеют. Радужка, она желтая, потом идет оранжевая и заканчивается сам веку и остальное это голубое. Дальше переходим к старшему брату. Это лично мой. Это тоже Мурлок по другой схеме. Спасибо большое девушке. Не знаю, ваш канал, извиняюсь. Ссылка, конечно, на мастер-класс в описании, потому что это вообще божественно. Вот это Мурлок топчик. Это создание весит. Это создание занимает 25 сантиметров. В длину 42, размах крыльев. Что интересного в нем? Тоже холофайдер выполняется в двух вариантах крепления: либо вот так нитками, либо на безопасном креплении, что позволяло вот так вот двигаться. Ну, тут и так можно, если честно. Мурлок прикольный, топовый, большой. Ну, не знаю, мне кажется, вот это уже подойдет и маленькому ребенку. Внутри холофайдер гипераллергенный, нитки, я как уже говорил, 75 акрил, 25 шерсть. Прикольная. Выполняется просто в безумном количестве расцветок. Сейчас пойдут дальше варианты. Из вселенной Blizzard создание клевое. Давай. Что еще не сказал, кстати, мне это очень нравится. Лапки. У него прикольные лапки. Если вы сейчас заметите, здесь не просто кружочек, а именно лапка с 3 пальчиками. Это вообще прикольно. Также 3 пальчика имеются у них и здесь. Это мне очень нравится. Радужка белая, сетчатка сам око черное, ну и веку, скажем так, у нас голубенький. Вообще тут было написано как пятна, Это, кстати, Мурлок у нас уезжает в Санкт-Петербург. Да, это Мурлок один уже в Сочи. Уехал, голубенький Мурлок. Это Мурлок за Альянс уже уехал в Сочи. Да, это был Мурлок за Альянс. Вот сейчас ставим фотографии, чтобы вы посмотрели. Сейчас будет Мурлок за Орду. Давай. И этого Мурлока мы делали специально. Человек, который любит играть за Орду, World of Warcraft и сейчас... Давай. Вот. Мурлок за Орду.
Ну, во-первых, попухлее маленький получился, как вы заметите. Жирненький, орлынец. Вот танк, видимо. Бело-красная расцветка, радужка. Здесь уже... Оранжевый, Кстати, а красный. тут оригинальный у тебя получился. Ну да, я Прикольно. старалась. Смотрите, здесь у нас уже красная обводка, внутри идет рыжий, сам глаз белый и сетчатка. Кстати говоря, завтра мы Чёрный. уже его подарим на день Завтра рождения. он уходит на день рождения. Поздравляю тебя, Роман Максимович. Мурлок прикольный, он плотный, гипоаллергенный, как всегда. Порвать его Ну, можно. И можно, при всё, желании что можно угодно все сломать. сломать. Но, честно скажу, он очень хорошо связан. Крутится как угодно практически. Это без стандарта, без каких-то дополнительных финансов, это стандартное крепление ниток. Прикольно, мне нравится, что здесь шипы. 3 шипа, если вы заметили, в красной расцветке. Данному мурлоку будет добавлен логотип порты. Ну, пока думаем, на самом деле, добавлять или не Добавлен, добавлять. добавлен. Еще раз. И теперь мутант. Это безумный большой мурлок. Сопоставь Это его с мурлок. другим. Я не могу сказать. Сопоставь его с другим. Это на самом деле связан из Dolce Velour, то есть это плюшевая пряжа у нас, он весь плюшевый, мы сейчас покажем поближе, вот, но просто в размерах, посмотрите, это одна и та же схема, просто разные нитки, и он реально просто огромный, он громадина, и он очень классный. Что я могу сказать насчет этого мурлока? И можно убить. Если кинуть его в противника, и можно убить просто. Тоже он сделал. Это можно за альянс сделал, Мурлока считать? А, кстати, да. Нет, у него нет желтого. Желтый? Желтого нет, он голубой, чисто голубой, синий. Это можно Но он останется у нетрадиционной нас. ориентации считать Он мурлоком. останется у нас, потому что я Так, его здесь люблю тоже безумно. выполнены лавки, видите? Ну, я думаю, не будет так сильно видно, но здесь реально тоже 3 пальчика, как и здесь на лавке. Это все сделано, чтобы смотрелось лучше. Радужка голубая, глаза белые. В общем, вот так вот буду держать его, потому что он меня уже бесит. Тоже слишком большой. Это лупоглазый мутант. Остается у нас жить. Остается... Мы сейчас поближе покажу. Смотрите, это реально такая плюшевая плюшка. Он Плюшевый мягкий. пряд. Его прям очень хочется потискать. Он наверное. мягкий, он прикольный, может выполниться быть и в других расцветках, но делать его очень долго. Сейчас это прям реально большой, будет прикольно. Что ж, на этом, тут занимает все место, это мурлок. Просто огромный. Что-то здесь прям много мурлоков. Это пока всего лишь, можно сказать, 3 разновидности игрушек. Это мурлок По игровой по тематике. игровой тематике, мурлок стандартный вот такой схемы, мурлок маленький, это вот. И мэевский робот. Что будет в дальнейшем? В дальнейшем здесь должно появиться еще одно создание. Это Тиберс, Мишка Энник, кто играл в League of Legends, знает. И будем также делать из коллекции Happy Zerg. Это молодец мужик, красиво очень рисует по вселенной Blizzard и по другим вселенным. Появляться будут игрушки постепенно, будем их показывать, обсуждать. Если кого-то что-то заинтересовало, пишите в Ссылки личку, в описании. ссылка будет в описании, или ВКонтакте, либо в Инстаграме. Ну, если вы, конечно, знаете какие-то прикольные схемы именно игрушек по вселенным игровым. Игровым, то отсылайте, с удовольствием будем реализовывать их и реализовывать потом вам. А всем удачи! Пока-пока.